Ми кожного року робимо новинки для наших вболівальників, для черкащан. Ми кожного року змінюємо стиль сезону і цього року не було Так? Ви, мабуть, вже бачили на сайті чахкаських maapobasket.com, як змінився наш сайт. Він зробився таким, знаєте, цікавим, динамічним, спортивно-агресивним. Так, до речі, вам зараз демонструю новий абонемент, який от тільки-тільки що саме свіженький. Так, найперший один із перших абонементів, як вони виглядають. Так. О, всі вболівальники, е, всі пошановучі баскетболу, хто забажає мати своє постійне місце, так, улюблене, може придбати абонементи е, в Черкаських мапах. Вся інформація є на сайті Черкаської мапи. Е, хочу сказати, що цього року у нас дійсно цікава команда. У нас повернулося декілька гравців, які колись... У нас грали і склали дуже хороше враження у наших болівальників, от серед них і наш капітан Андрій Кальніченко. Так. Чумаков також повернувся в нашу команду. Команда, як знаєте, стала така цікава, домашня, приємна для болівальників. Так, так що всіх закликаю приходити на матчі Черкаських мап, болівальників колишніх, болівальників нинішніх, ну і болівальників майбутніх. Також хочу запросити всіх пошановучів баскетболу. Пошановців спорту, до паспорту будівельник 9 жовтня. На 13.30 у нас розпочинається відкриття сезону. Це буде дуже цікаве відкриття. Ви станете свідками таких цікавих так і новинок, так які потім будуть супроводжувати черкаські мапи багато-багато років. Але всі карти я не буду розкривати, щоб якби, інтерес глядачів не зник. Тобто, будь ласка, приходьте, приходьте з родинами, приходьте з дітьми, приходьте з співробітниками, отримуйте задоволення. Зараз, бачите, починаються вже сезони холодні, мокрі, сирі. А в еспорту буде сухо, тепло, весело, енергійно. Всіх запрошую і радий буду всіх бачити. Ну і, безперечно, пресу теж в повному складі. Передаю Максиму Сергію. Команда провела в новом сезоне. Самым интересным за последние ну, с момента, когда да, наступил кризис в стране, когда э, сильные игроки украинские легионеры начали покидать чемпионат. Вот с того момента, я думаю, этот чемпионат <coughs> сделал шаг вперед. Вот, и мы, мы будем иметь самый интересный чемпионат за последние годы. Это видно и по составам игроков, по первым играм э, чемпионата стартовавшего. Вернулись довольно много интересных, сильных украинских игроков. Верну, э, начали появляться легионеры в составах практически большинства команд. Вот я думаю, что баскетбол будет очень интересным. Вот. То, что касается вообще нашего, нашей команды, формирования нашего состава, старта нашего состава. Ну, первое, одним из стратегических моментов в межсезонье было вернуть в команду Андрея Кольниченко Игоря Чумакова. Очень здорово, что у нас это получилось сделать. И вообще, как бы наша команда, она такая, скажем, семейная, домашняя, городская очень много воспитанников нашего клуба. И вот эти ребята, которых мы вернули, которые уже, получается, третий сезон будут выступать в составе нашего коллектива, они уже тоже стали давно частью нашей семьи. И даже выступая в прошлом году за границей, как бы мы постоянно были в контакте, на связи. И как бы это возвращение было такое запланировано. Вот. По-прежнему продолжаем развивать молодежь, по-прежнему продолжаем давать шанс нашим молодым игрокам. Вот первый тур мы вообще сделали такой выезд молодого состава. Было всего пять опытных игроков и 7 наших воспитанников. Матч с Николаевым не удалось побороться за победу. А вот очень, скажем так, казалось бы, намного сложнее и более такой принципиальный соперник Кривой Рог получилось там взять очки, взять победу. Вот. Я надеюсь, что наша молодежь в этом сезоне покажет наконец-то уже тот прогресс, которого, которого мы от них ожидаем. Уже первые игры показывают, что они двигаются вперед. Очень-очень-очень вот. ждем от них в этом году, что они будут нам помогать. Ну и капитан команды вернулся Ечеркас. Спасибо за, можно сказать, возвращение. Э, рад вернуться, как сказал тренер, в семью, да, в коллектив, тот, который для меня уже стал родным. Я здесь не первый сезон, не первый год с тренером работаю, с директором, но, в общем, со всеми. Работаю не первый сезон, но очень приятно возвращаться. Почему вернулся? Ну, не, не знаю, как на этот вопрос ответить. Просто хотелось, наверное, вернуться на родину поможет там по каким-то семейным обстоятельствам, со мной, во-вторых, помочь команде э, сыграть в э, тот, наверное, баскетбол, который тренер уже ставит, да, помочь там, может, молодым игрокам чуть-чуть э, где-то вырасти и больше, ну, чем могу, да, тем как бы помогу. Что до коллектива, какие задания уже можно ставить? Я считаю, что с этим складом, до чего, какие ориентируют в чемпионате? О, ну, задание, наверное, побежать в каждой игре и стремиться завоевать медали, которые хочется уже всем одеть на себя. Шановные друзья, я думаю, что запитание есть у наших гостей, будь ласка, озвучьте их. Володимир кажучи, є награвання молоді, є тосічні гравці. А конкретні турнірні завдання є? Турнірні завдання, щоб це були безперечними медалі. Награвання молоді. Награвання молоді у нас постійно відбувається. Максим Сергійович виростив цю молодь. Так, він і потім перевів, як кажуть, із юнацького баскетболу, з дитячого в юнацький, а потім з юнацького в дорослий, і продовжує професійно займатися, виховувати молодь. Так, і ми це бачимо, що... Гравці перетворилися вже і перетворюються далі професійних баскетболістів, так, які, як кажуть, будуть їсти баскетбольний хліб. Тобто це вже не аматори, це вже баскетболісти. Цілі завдання ваше перші наскільки... світі, хоч і неожиданно для многих, але спустили, к сожалению, його. надеемся, что сделали какие-то выводы на то, что там молодежь, не молодежь, как бы мы хотим побеждать, хотим действительно стать уже первый раз на пьедестал, потому что клубы уже... Вот в Суперлиге еще пока у нас ничего не было. Мы постараемся, будем, по крайней мере, стремиться этого достичь. Что касается никто не знает уровень этого чемпионата, потому что команды абсолютно все в религии, мы не, знаем соотношения сил. Да? То есть сейчас вот по первым турам, опять-таки, свои несколько туров команды еще будут, во-первых, доукомплектовываться. Не все команды вовремя начали подготовку. Я думаю, что первые, первые несколько туров это будет такая притирка игра, настоящей силы команды. И можно будет сделать какой-то уже там выезд. Наш показал, какая роль Димы Скопинцева и вообще какие задачи клуба. Дима Скопинцев один из таких стратегических моментов. Вообще этого сезона мы хотим дать этому игроку в этом году шанс, мы хотим развить его максимально, насколько это возможно, дать ему игровое время. Но опять-таки оно должно быть заслуженное, оно должно быть возлагаем Но впереди еще огромный, огромный объем работы у этого парня. Мы хотим, чтобы он проводил на площадке максимальное время, потому получил 28 минут. Да, мы понимаем, что это молодой парень, да, мы понимаем, он еще не везде успевает там, в защите, он еще не так. Теря лишняя, где-то будет этот провал, но мы с терпением, по крайней мере, планируем. Писали мы Стейси Дэвис, это игрок в позицию 4-3. У нас проблема с большими игроками. Так получилось, что пришлось прооперировать Антона Давидюка. И у нас вот тут был просто момент, когда мы перед выездом Две недели работали на тренировках, не имели возможность работать 5 на 5, закрывая все позиции. Андрею приходилось работать в позиции четвертого номера, а уже непосредственно в играх играть в позиции третьего номера. То есть даже самый умный игрок, самый хороший игрок будет иметь какие-то проблемы, работая в одной позиции на тренировках, играя в другой в официальных играх. Может быть, где-то в Николаеве тоже это имело свое отражение, вот этот вот момент. Вот, нам обязательно нужен был большой игрок. Мы долго выбирали, очень много перебрали игроков. Надеюсь, что не ошиблись. Молодой парень, 94-го года рождения, ему вот только 10 октября исполнится 22 года. Но очень работоспособный, очень старательный, хороший человек. И я надеюсь, еще раз повторюсь, что мы не ошиблись. И он здесь, и мы ему поможем развиться, и он нам поможет достичь наших целей. Номер не так легко сейчас это делать, не так много свободных игроков, потому что начался сезон. Вот, и <свот> смотрим сейчас, кто, кто есть на рынке, пересматриваем. Ведем переговоры по нескольким игрокам, но пока серьезных кандидатов мы не нашли. Не хотим брать, денег у нас много нет, мы вообще в этом сезоне... Мы... Я хочу сказать, еще я дякую этим партнерам, которые нас есть. Так. Партнери, які з нами вже не один рік, а це і Челентано, піцерія, а це і Вода, еталон. Скажімо так, нові компанії зараз, які з'явилися на ринку великі компанії, так, і ну, вони проявляють цікавість. Саме головний момент, який скажімо так, допомога міста. Допомога міста дитячого баскетболу. Ми теж є партнерами дитячого баскетболу, ми допомагаємо їм розвивати. І цього року за багато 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 років, які, ну, скажімо так, коли ми заснували баскетбол на так, Черкаси, та баскетболу, і ми дуже раді за дитячий баскетбол. І маємо надію, що...